Здравствуйте, мои прекрасные зрители! Давайте сегодня поговорим о таком ритуале, как костер желаний. Да? Для чего он нужен? Смотрите, когда мы хотим чего-то, да, мы не всегда верим в то, что наше желание может исполниться. Или мы не привыкли, что наши желания исполняются, такое сплошь и рядом, да? Даже вполне выполнимые желания, нам кажется, что они не исполнятся. И вот есть техника, которая называется огонь желаний, иначе ее еще называют костер желаний. Цель заглушить голос критического мышления нашего разума и разжечь костер или огонь, свечу наших желаний. Ух ты, ух ты. Так, возьмем лист бумаги и запишем 20 самых простых желаний. Да? Сходить в кино или в клуб, сходить в кафе, съесть что-то вкусненькое, да, посмотреть какой-то фильм, купить что-то, недорогое, но нужное. И эти желания вполне выполнимые. Через некоторое время желания начнут исполняться. Дальше. Через еще какое-то время берем этот лист с нашими желаниями и, прочитав все желания, которые уже исполнились. Так, еще раз, подождите. Дальше, через некоторое время возьмите этот лист с желаниями и прочтите все желания, которые исполнились. Скорее всего, это будет 18 из 20. Тем самым мы даем своему разуму понять, что наши желания выполнимые. Так, дальше. Наши небольшие желания являются теми сухими веточками, которые разжигают костер наших желаний. Прикольно. Например, мы хотим большой дом, но сегодня мы не можем заплатить даже по текущим счетам. Образно выражаясь, наш желаемый дом – это мокрая, большая вязанка дров. И поджечь ее составит много труда, да? И усилий. Скорее всего, мы забросим эту затею, и если положить это в огонь, то она начнет гореть. То есть для того, чтобы исполнилось наше какое-то глобальное большое желание, нам нужно для начала исполнить много-много-много-много маленьких желаний. Как бы разжечь этот костер и туда уже потом бухнуть наше большое, самое главное желание. Идите от простого к сложному. Вот. Помните, что пожелать что-то большое и значимое – это большой труд вашей души. И в некоторой степени это дисциплина. А мы не любим дисциплину. Проще помыть пол, сходить в магазин, поболтать с подружкой, посмотреть сериал. Проще сделать что-то на физическом уровне. А это ведь абсолютно так оно и есть. Да? Если требуется повторять какие-то аффирмации, да, какие-то техники проводить, медитировать, мы всегда найдем, чем отвлечься, лишь бы этого не делать. Хотя желание по-прежнему в нас присутствует. Так, вот такие вот мои хорошие дела. Все, пожалуй, да. Я желаю всем нам, чтобы сбылись и большие, и маленькие наши желания. Лишних техник не бывает. Мало ли, никогда не знаешь, какая техника тебе западет в душу. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, ставьте лайк. Удачных вам исполнений желаний. Увидимся скоро. Пока-пока.